Так, ну что, перемолотила я, получается, значит, вот лимончики. Здесь у меня 2 килограмма. А это я перемолотила лук. У меня камера отключилась, я не заметила, наверное, вы не увидели. Вот так. Значит, как я говорила, от бронхита, от всякой ерунды, вот этой вот от кашля и для иммунитета очень хорошо лук с медом. Это очень-очень круто, лук с медом. Как его делать? Лук с медом, немножко лимона я добавляю. Для чего? Для того, чтобы, во-первых, дополнительный витамин С, а во-вторых, немножко вот этот запах перебивает луком. Делать очень просто. Значит, берем лук и вот так вот ложку, считаем, сколько ложек лука у нас. 2, допустим, 3, меда у меня мало. 4, ну давайте 5, потому что жалко мне, у меня медика мало. 5 ложечек. И то же самое делаем с медом. 5 ложек меда, надо новый мед купить. Берем и добавляем 5 ложек меда. И все это хорошенечко мы перемешиваем обязательно. Вот. И, как его, господи, и в темное место, не в холодное, ой, ну да, в теплое место, в темное место ставим, для того, чтобы все это настоялось. И потом как принимать, ну, по ложке можно с утра, в обед, вечером, то есть вот так вот. 3. Вот так. Надо же еще для чая оставить. 4. Так. И 5. Самое-самое классное средство, я вам серьезно говорю. Это, я же говорю, с детства. Я Дашку так лечила. Вот. И безотказно. Что-то мы подзабыли про него. А зря. Так, так, так. Так, размазала только по лопатке, ё-моё. Так, все. Лук и мед мы хорошенько перемешиваем, перекладываем в какую-то баночку. До полного растворения надо будет перемешать. Вот. Ну, сейчас оно немножко постоит, и мед начнет сам по себе таять, и будет легче. В баночку ставим, в темное место ставим. Можно, я же говорю, для аромата немного добавить, ну, буквально там 1 ложку лимона, чтобы не так воняло луком. Там лук так попахивает жестко. Так, это мой первый вариант. Сейчас он растает, я его в баночку сложу, да и все. И второй вариант. Это самый простецкий вариант. То, что я добавляю всегда в чай. Можно было бы, конечно, с медом смешать, но, извините, это очень дорого. Вот. Ну, у меня сейчас нету столько меда. Вот я перемолотила лимоны на мелкую эту сеточку, получается. Перемолола на мясорубке. Вот здесь у меня 2 килограмма. И 2 килограмма засыпаю сахара. Надо, чтобы было 50 на 50. Так что так. Это тоже самый простецкий рецепт. Но такой нужно хранить уже, конечно, в холодильнике. Но зато добавлять чай — идеальный вариант. Да и так можно кушать. Очень вкусно. Я же говорю, кто не употребляет сахар, вы это можете сделать с медом. Ну и, конечно, в меньшем количестве. Я просто много делаю. Мы приболели, я же говорю. Тем более сейчас витамины нужны. У нас мы такое кушаем. Мы всегда лимон добавляем в чай. А это уже будет прям такая паста, которую очень-очень удобно. Кинул в чашечку и все. Вот так вот. Все. Вот такая я молодец. Под вечер. У нас Дашка вон готовит вкусную картошку с мяском. Сегодня она у нас решила ужин приготовить. Но плита грязная, кошмар. Не обращайте внимания на плиту. Так. Надо, чтобы только сахар хорошо растворился. Для этого вы можете оставить его немножко на столе, ну потом по баночкам рассыпать. И прямо его в холодильник, и пускай себе будет. Во-первых, когда чай сделали, да, пару ложечек холодного бросили. И уже чай не такой горячий можно пить. Вот. Классная штука, классная штука. Я же говорю, я обычно каждый год делаю, ну, обычно лимоны по скидкам беру, ну, как раз зимой где-то на них хорошая скидка. А я что-то в этом году что-то так и прощелкала, даже не взяла лимоны, не знаю. Делаю, и пришлось вот брать лимоны уж не по скидкам. Но средство очень хорошее, поэтому я же говорю, а лимоны мы едим в большом количестве. Так, красота. Все, смотрите, какая миска прямо. Ух, красотечка. Ну, наверное, баночки, ну, 3,5 у меня, наверное, будет. Мы их съедим моментально. Я говорю, мы метусом берем такие у нас тут на районе. Женщина прям в эти ведерки раскладывает, молодец.
Ну, вот. А еще нам Олежка передал, тоже в селе брал. Так мы уже и слопали. Представляете, банку литровую съели, и вот, считайте, банку литровую доедаем. Да. Сейчас нужны вот эти народные средства, конечно, и от кашля, и от всего, потому что, как выяснилось, что таблетки ничего не помогают. Так что такие делишки. Все, я молодец, я сделала кашу-малашу из лимонов. Наконец-то. Вот, я сделала кашу-малашу из лука с медом. Сейчас это все растает, в баночку пересыплю. И сразу же в тумбочку, пускай настаивается. Вот. А еще есть хорошее средство для растирания. Растирание груди, спины можно растирать. Если больные суставы можно растирать. А ты принес вчера ту штуку, которой мы растирались? Назад. Нет, ты что там оставил? Дай мне, пожалуйста, я покажу. Вот. Тоже народное средство, но оно прям безотказное, оно классное, прям и согревает, и улучшает дыхание. Я же говорю, и этот самый... И для сустава очень хорошо. Но это мазаться. Ну, если честно, я же говорю, мой дедушка даже вовнутрь немного принимал. Бабушка мазалась, а дедушка вовнутрь принимал такую штуку. Скоро я буду вовнутрь принимать. Нет, тебе нельзя. Вот оно. Сейчас я вам ложечкой тут покажу. Вот баночку я просто сделала. Перегородки. Перегородки от этого ореха. Орехи же, да, все равно кушаете. Чистите орехи, правильно? И вот эти внутренние перегородочки я заливаю обычной простой водкой. Да, можно накрыть этот самый лук. Кого? Лук накрыть можно. Че, печет глаза? Глаза пекут ужасно. А это хорошо, это дезинфекция. У меня, кстати, тоже пекут глаза. Вот такая получается это. Сколько делать пропорции? Я особо пропорции никакие не соблюдаю. Я вот полную банку перегородок натолкала и просто водкой залила. Обычной водкой. Самогонкой можно. Можно этим казенкой. Кто захочет, может даже спиртом из аптеки. Только спирт не то, что... ну, есть там две разновидности спирта. Хотя, в принципе, и тот подойдет. Это же для наружного применения. Так что и тот подойдет. Очень-очень хорошие средства. Это именно для простуды, для, я же говорю, ломота. Вот это вот весной очень часто. У многих бывают вот эти ревмопроявления, что все оно крутит. И, в общем-то, на погоду у кого крутит, тоже можно мазаться. В общем, вот так вот. Немножко вам показала, чем я занята вечером. У нас в духовочке вкуснячая картошечка с мяском. Вот нас ожидает. Вот. Сейчас, может, накроем стол, я еще покажу, что там. Ну, не знаю. Предварительно всем пока-пока. Будьте здоровы, будьте счастливы. И чтобы у всех было хорошо. Так, кстати, вспомнила. Смотрите, имбиря свежего нигде сейчас не найти, но... Именно вот такой вот молотый, как пряности, можно купить. Я сейчас сделаю одну баночку с сушеным имбирем. Получается, всю вот эту массу разолью по банкам, а в последнюю баночку засыплю просто имбирь и хорошенечко размешаю. И будет как в чай, он как раз растворится немножко, и будет хорошая добавка в чай. Свежего, к сожалению, не купить сейчас. Так что такие вот дела. Дела и пирожки, как говорится. Вот, вспомнила, сказала. Было бы туда. Че? Там просто сока так много, она сочная. Ну, сочная, вкусная курочка, класс. Так, а я тут тоже разбираюсь. У нас производство кухонное. Даша у нас сегодня на приготовление ужина. Я на приготовление всяких вон делов. А, куда ложка? Ложка убегает. Вкусно, привкусно. Теперь сколько это... Заправки для лимона, да? Ну, тут же сахар наполовину с сахаром. Так что вместо сахара оце использовать. Понятно? Понятно. Будем Чай. знать. Не надо уже резать лимон, а вот берешь и просто вот это пользуешь и все. А что без курицы затирать? Ну, курица уже потому что готова. Ага. А она хочет сырком еще затереть и будет вкусненько. Да ё-моё, что с этой ложкой, куда она падает у меня? Так убирай оттуда. Так не хочется же ее... Ладно, я в соседнюю банку положу. Ее же хочется еще облизать, что ли? Так что вот такие дела. Какая прелесть, да? Угу. Так, картошечки осталось только сделать салатик. Будет супер-пупер. Для этого нам нужна редиска. А вот, кстати, с имбирем сделали. Видите, даже подписали.
класс получилось. Я думала, что будет сильно насыщенно, невкусно. Нет, наоборот, такой даже приятный, знаете, вкус такой интересный. Так, сейчас помою редисолю быстро. Это, наверное, много будет, да, Миш? Да, делай вообще две Чуть-чуть. ложки. Настолько, чтобы завтра не оставался, потому что он все равно не вкусный будет завтра. Ну да, в принципе, на следующий день не Вообще. очень вкусный. Так, Понты, один помидор ну сколько блин. о, а что я такую маленькую косточку? Вот эту с неудобней. Коль, ты сейчас будешь кушать, а потом управляться? Нет, Ну так все, мы уже кушать садимся. Что ты сидишь, ждешь? не выбираю. А? Не выбираю. Ой, придешь и будешь выбирать. Иди управься быстренько, а потом будешь выбирать. Отчаянные домохозяйки. Посмотрите «Отчаянные домохозяйки». Да не хотим мы смотреть отчаянно. А я не вам говорю, может кто-то ко мне прислушивается, напишет вам в комментариях, и вы такие, ну раз Там люди». слишком много там серий, ты понимаешь? Хочется разнообразия. Невозможно Так там в смотреть каждой одно и то же. серии разнообразие. Ну так вот, ну уже актеры приедаются, понимаешь? А Хочется- там каждый сезон новые актеры появляются. Кто-то умирает, и новый приезжает в этот город. сезон. Понимаешь? Нам 12 серий, это прям вот так хватает. А то прям сезон. Дай мне этот нож. Опасный нож. Я постараюсь меленько сделать. О, этим ножом хорошо. Класс. Вот что, капусту им классно резать. Они вообще все классно резают. А, мне страшно им резать. Ня-ня-ня. Так, чтобы немного было, сколько там? Надо было на сравнение с огурцом поставить. Хорош, хорош. Давай пакетик. Подожди, ты не ставь пока. Оставь. Хорош, хорош. Так зачем ты мне нож забрала? Все тем же уже порезала. Не, большим, не. Я боюсь большим. И лимонку одну достать Зачем? вместо уксуса. Может, соевым заправим? Не, соевым дашь не то пальто. Это же свежий салат. Зачем соевым? Так, сейчас у меня в этом меде, коли не накрыл, будет это. Капуста жить. И развиваться. Так, редисолю. Вам еще видно, да? А, видно. Видно. Сейчас камера как отключится опять. Что у меня там, батарея мигает, нет? Не предлагал тебе зарядку? Это кто? Это запорщевая приправка. Ее надо в холодильник было еще вчера поставить. Так. Вот такая красотишка. А, Да, что такое? Б. Что там такое? Что там такое? Коля. Хлопцы. Оля пьется. Решил утравиться сходить. Ну, что делать? Хоть одна свинья, хоть больше, а утравиться всё Это равно. жизнь. Так, ну этот лук уже не такой. Решил устроиться. Что с этим? Он уже Я взял, чтобы его пришел. обрезала. Да, но он уже височек. Да, нормально. Реши. Да, в зажарку, да, а в салат не очень. Это другой возьму, свежий. Да он сочный, я его только что обрезала. Он лежит в холодильнике уже несколько дней. Как он может быть сочный? Отличный лук. Коля, есть какая-то капуста? Да, я отломила вон капустки. Даша, дай кроликов. Вопрос. Главное резать большие, что-то ты боишься этим ножом. Но лук ты не стругаешь. Морковку дай одну. Ну такую. Я ж там пальцы не подставляю. Лук. Ну, конечно, и можно лук резать. Ты что? Половину моркови. А что половину? Потому что целый много. Ну, а половину наверх, половину на низ. И нормально будет. Да? Ну да. Очень достаточно моркови направлять. Ты не слышишь меня. Я не слышу тебя. Кстати, с погреба надо морковку эту принести. Капусту, пока она там не пропала. И она будет лежать на глазах, из нее обязательно что приготовим. Я ее кормлю кроликом. Чем я больше готовила из нее? Я ее кормлю кроликом. Ну и кроликом немножко. Морковку? А не морковку, капусту. Ой. Капуста лежит в погребе, так мы ее забудем. А так, если она на глазах будет, то я заборчик приготовлю, то еще чего-нибудь.
Так, что? Песок хочу. Песок, да, кстати, песок кошачий, курячий. Так, вот такой вот у нас вечер. Вечер вот такой вот у нас. Капец. Ой, да. А что делать? Сейчас я чувствую, мы на этих карантинах поправимся хорошо. Я вот чувствую уже, вернее чувствую, я уже вижу по себе, что я поправилась. Даша он предлагает опять сесть на диету. Ты уже сидишь? Молодец. Вот, а я все решиться никак не могу. Ну, сейчас же заболели. И как-то, знаете, вообще, ну, не в тему диеты. Да не отговорки, Даша. Вот. Питаться нужно. Причем тут жирно? Ну, допустим, сейчас лимон с сахаром. Это же уже какая диета, если сахар буду пить? Я вообще сахар не пью. Ну, не ем. В смысле, не пью, не ем. Я только в чем-то там выпечке какой-то, я даже в чай не добавляю. То или с медом, ну, опять же таки с медом. С медом или с вареньем. Варенье, то сахар есть? Есть. Поэтому вот так вот. Не знаю, нет, то, что надо зарядки возобновить, это однозначно, потому что с этими болельщиками зарядки забросили. И я так смотрю, у меня на спинке начинают уже лишние складочки появляться, да? У женщин самые проблематичные места это вот. Вот это вот, вот это вот, вот тут вот. Ну, вот и когда вот это и вот тут вот становится большое, то вообще фигура, конечно, так. Страдает от этого. Поэтому вот этим делом, конечно, заняться нужно. А то придет весна, а мы не в порядке. Не при параде, так сказать. Да, Ивановых досмотрели сегодня. Последнюю серию. Ну, 4-й, да, уже. Мы же 3-й смотрели, а 4-й вышел, а 5-го еще нету. Обещали этой весной начать снимать, но не знаю, если этот карантин, то как они там снимать будут. И закончилось так грустно. Я же говорю, грустно так закончилось, что капец. Этого посадили прямо на свадьбе. Лысого. А что за Папаша. что? Это взятие, вернее, задачу взятки. Ты спойлер делаешь людям. А что там? А что такое спойлер? Ну, это когда они еще, например, не смотрели, а ты им рассказываешь, что там будет в конце. И что это? Плохо? Ну, конечно, нельзя спойлерить. По крайней мере, там людям. Вдруг кто-то из твоих подписчиков смотрит Ивановых сейчас на каком-то там сезоне, а ты им сказала, им уже нету смысла смотреть. Как это не слушай, они ж не знают толком, за что посадили. Короче, нельзя такое делать. Ну, Я его уже разрешала. Кого? А, ну да. Ой. Подожди-ка, трошки тут подмерз. Я говорю, что они подмерзли. Они приехали уже такими, я тебе сказала, Мятые? что они или подпорченные, или поддавленные. Ты сказала, А, что ну, они поддавленные. может подавленные, потому что Коля сверху положил на них всего и побольше. Ё-моё. Нет, все надо полностью резать, он весь давленный. Ну так режь его полностью. Режу полностью. Я чай хотела пить. Вкусный чай. Какой? Все. Вы пьете этот чай? Я еще не пробовала. Я его уже допью скоро. А, так я не пробовала его. А что он, чем он? Разный он. В смысле, каждый пакетик разный? Да. Ну, конечно, их уже тут осталось. Ну покажи, может кто-то захочет такой себе купить. Вот этот, короче, с чем там? С фруктами, полюстками, квитьем, ароматом винограда. В общем, это брызги шампанского. О, чай с брызгами шампанского. Ну, короче, блин. Вот такой. И что, он дорого стоит? Как? 30 чем-то И гривен. сколько же пакетиков? 25, Да ну нафиг. по-моему. А Ну, всё. так. Здрасте, ну вот этот вот Липтон на пару рублей дешевле. А, ну хотя это ты по акции брал. Нет. В принципе, 30 с чем-то стоит. Нет, Ахмат 40 пакетиков все 30 с сейчас чем-то. 30 стоят. Вот такие. Все. Нет, Ахмату все 37 стоит, 40 пакетиков, по-моему. 40 пакетиков. Так что так. Ну это просто черный чай. А, ну, это с ароматами всякими. Что такое? А зачем ты одеваешь его? Пускай стоит. Выкинет. Ты же все равно допьешь сейчас. Оно сбоку написано, видишь? Что? Вот. С какими есть А, вкусами.
Смолинка есть. Да, желтый такой поярче будет. И ты уже пробовал? Да. Ну, пока ты щелкаешь, мы его допьем. Все пробовали, я не. Ты А же чё? любишь со вкусом. Чё, ну так надо было дать мне хоть попробовать, сказать, что ты его делаешь, я бы у тебя попробовала. А, Вон оно как. ну да. Тоже мне. Подожди, я лимон, сок выдавлю, отсюда вырезай. Угу. С чего? С кожуры? Что с кожуры-то? Спасибо, сама кожуру ешь. Что вы за люди? Так, все, салат готов, давайте картошку несите на стол, перепишите. Если мы ее все понесем, мы ее все съедим. Это можно каждому на тарелочке порционально Да, поставить. ну ты вроде бы профессионально. Я не хочу порционально, я хочу повыбирать себе. Сама же сказала. Ты хоть потом много ее съесть. А где отсюда делать штуковину? Убрал. Мне не Уже влезет. не видно, сколько ты ее съел. Мам, ну а зачем тебе эти штуки? Я их себе в лимон добавляю, в чай добавляю. Раз вы такой не едите, то себе буду добавлять еще. О, да. Все, О, ребята. ну на, мой на. Перемещаемся, в общем, за стол. Сейчас помоем посуду и за стол. Сидим, смотрим свое видео про малышей наших, собакеров. Нам задали этот комментарий. А есть у вас фотки маленьких ваших? А у нас там, где день рождения Рема, мы снимали год или 2 года назад, да? У нас, оказывается, есть там, где наши мальчики. Вот. Это наш первый сын Ремкин. Вот. Чуть напомним новым зрителям, кто не это... Зрителям, он сказал, да? Зрителям, кто не видел. А вот наше Ремкино потомство. Пишите, у Рема день рождения, кто не видел. Да, у Рема день рождения. А вон, кстати, сзади, а там за Ремом, это кабаки, про которые Коля рассказывал, что у нас там кабаки огромные росли. Где машина стоит? Да, тыквы. Там, где машина. Сейчас вот там наша машина стоит. Это мы только первый год как ехали, да? Угу. Ой, божечки, жопы малые. Вот они какие были. Класс! Супер! Жук! Блин, это так интересно. Капец. Вспомнить. Так уже не найдешь, блин, дать эти видео ему. Да, на старом компьютере столько было. Во, наши кабаки, видите какие? Тыквы. Тыквы, вон этот бурячок, эти огурчики. Вот, папа с сыном. Обалдеть. Ну, в общем, кому будет интересно, пишите, посмотрите. У Рема день рождения, да, по-моему? Да, Да. 2 года Записано. назад, 19 или 18 года. под видео. А, вон. У Рема день рождения. Так что так. Садимся кушать. Вот прям противень поставили на стол. Вот как-то так. Решили так. Хотели, думали насыпать, не насыпать. Вот, ну решили не насыпать. По-свински решили кушать. Вон у нас мяско. Мяско, вот такая вот ляшечки. Так, у нас есть аджичка, у нас есть майонез, у нас есть остатки скумбрии. У нас есть свежий, присвежий, вкусный салатик вот такой вот. Горчичка. И вон там вот Рэм сидит. И Даша капусту топчет. Вот. Рэмка. Обиженная собака, да? Да. Ждайте, бедной что-нибудь Иди собаки. отсюда. Так, все, насыпаем и собрались посмотреть фильм. Ой, а что это у меня такое? Вот. Собрались посмотреть фильм, как он называется, но мы еще пока не знаем, хороший он или нет. Как называется? Игра окончена, чувак. Игра окончена, чувак. Комедия. Так что так. Комедия, Комедия какая-то может быть. зарубежная. Я обычно это редко делаю, смотрю зарубежные фильмы. Ну, захотели все. В общем, посмотрели, вроде ничего, поэтому будем сейчас смотреть. Все, всем приятного аппетита, классного вечера и всего самого-самого хорошего и доброго. Всем пока-пока. Пока-пока. Даша. Я же глянула в камеру. Ну, глянула, пока сказать, я жива. Кивнула. И кивнула, вот так. Вот Даша своеобразная пока-пока. Все, ребята, всем пока-пока.